осознание. В нашем языке уже давно закрепилось довольно-таки пренебрежительное отношение к сказкам. Людям, которые врут, часто говорят, что ты мне сказки будешь рассказывать. Или еще есть выражение «рассказал красивую сказочку», имея в виду, что собеседник рисует некие перспективы маловероятного события, прекрасно осознавая, что он вводит слушателя в заблуждение. Это слегка негативное отношение идет от того, что сами по себе сказки уже давно плотно воспринимаются прежде всего как рассказ для детей о неких вымышленных событиях, в которых, как правило, принимают участие вымышленные герои. Тут свою роль сыграло и само звучание слова сказка. Уменьшительно-ласкательное окончание слова настраивает на несколько расслабленный лад. Намеренно или нет, но произошла достаточно серьезная путаница в терминах потому что к сказкам зачастую относят другие жанры устного народного творчества, такие как сказы, былины, были, небылицы, басни и побасенки. На самом деле все гораздо сложнее. Чтобы было понятно, еще в середине 19 века сказками называли очень серьезные документы. Например, ревизские сказки – это переписной лист, с помощью которого вели учет населения того или иного города или деревни. Налогообложения производили, в том числе и с использованием сказок писали сказки и посольские приказы. По сути, подобные заведения до 1717 года выполняли роль коллегии иностранных дел. Они ведали вновь присоединенными территориями, а также отношениями с иноземными государствами. Сказками посольских приказов назывались реальные сведения, записанные со слов, то есть сказанные. Вот вам и вымышленная история для детей. То есть, получается, еще 150 лет назад отношение к термину «сказка» было более чем серьезным. И это при том, что прямо в это же время существовали и сказки в привычном для нас понимании слова. Именно тогда их и начали собирать и записывать. Отсюда можно сделать вывод о том, что сказки сами по себе тогда были более серьезным явлением, чем сейчас. Сказки несли и несут в себе какую-то очень важную информацию, которая скрыта в особой форме повествования. Именно эта форма повествования позволяет сохранить и передать сквозь века глубинную мудрость народа. То, что в сказках важен прежде всего второй смысловой ряд, понимает любой из нас. Принято считать, что, как правило, второй смысловой ряд содержит в себе некий поучительный, воспитательный посыл для детей. Но любое маломальски более подробное изучение сказок открывает просто бездну смыслов. В этом-то и состоит преимущество завуалированной формы подачи информации. На первом, самом простом этапе, когда сказку рассказывают ребенку, уровень его логики позволяет ему легко считать некий простой поучительный посыл повествования. Далее, по мере взросления, мы можем начать считывать более сложные смыслы, спрятанные в сказочную оболочку, такие как основные этические правила, мудрые наставления и даже представления об устройстве Вселенной. Нередко сказка отсылает и к реальным историческим событиям. Порой, правду, повествуя о них в иносказательном ключе. Впервые ребенок прикасается к миру сказок, когда слушает материнскую колыбельную. Колыбельная – это, по сути, тоже форма сказки, доступная для детского восприятия. Может показаться, что содержание этих напивных сказочных историй простое и незатейливое, но в них скрыты глубинные смыслы. Мы поем детям песни. На каком уровне они его воспринимают? Это уже другой вопрос. Знаете, это уже на уровне эзотерики где-то. То есть там идет просто вот такая чистая риторика. Будь честным, будь искренним, поклоняйся небесному закону, ты ему подчинен, ты связан со всем, с землей, с водой, там, с животными, тут это часть этого мироздания. Будь достойным и так далее и тому подобное. Давайте разберем на примере всем известной сказки Колобок, хотя бы некоторые из ее смыслов. Ведь повторимся. Каждая древняя сказка многомерна. Для маленького ребенка смысл сказки будет простым и незатейливым. Колобок был непослушный, убежал от бабушки и дедушки, поэтому его, несмотря на то, что он хорошо бегал, съела лиса. Для более взрослых эта же самая сказка разбирается с точки зрения сокровенных знаний наших предков о душе и духе. Это мы можем увидеть на примере того, как создавался Колобок. Он, будучи изначально неживым существом, в результате действий высокодуховных творцов был создан практически из ничего, то есть в него вдохнули жизни и он покатился по дороге познания. Вот как звучала эта сказка в древнем ведическом варианте: Попросил дед Тарх Дживу испечь колобок. Она по амбарам по сворожьям помела, по сусекам по чертожьям поскребла, слепила колобок и спекла и на окошко рады стыд положила пошел звездный дождь опрокинул колобка покатился он по перонов пути до да по древнему пути а теперь разберем сказку колобок с точки зрения устройства вселенной колобок это символ луны которая передвигается по небесным чертогам то есть созвездиям, а точнее по секторам звездного неба луна это шаровидное космическое тело отсюда и название колобок то есть шар круг кола колоб. В знакомом нам варианте сказки Колобок встречает на своем пути зайца, волка, медведя и лесу. Но послушаем, как это описывается в более древней версии. Вепрь кусочек откусил, ворон отклевал, медведь бог примял, волк часть съел, пока леса совсем не съела. То есть тут уже немного другие персонажи. А кто такие вепрь, ворон, медведь, волк, леса? Это и есть созвездие или чертоги славянского зодиака, сворожьего круга. В каждом чертоге луна становится меньше. Сначала вепарь откусил, потом ворон отклевал, затем медведь примял. А когда остается узенький серпик, леса его съедает и наступают дни темной луны, когда мы ее не видим на небосклоне. С помощью сказки «Колобок» детям показывали созвездия. Наблюдали, как луна, колобок, кола, круглый бок катится через эти созвездия и образно у нее откусывают бок. Затем весь цикл повторяется. Снова Джива печет круглый колобок, это полнолуние, и как только Луна проходит черток вепря, она начинает понемногу убавляться. Так дети при помощи сказки изучали строение Вселенной и звездную карту неба, познавали все фазы лунного цикла, просто и наглядно. Глубинные знания об устройстве мироздания заложены во многих древних сказках. Часто мы их обнаруживаем и в авторской сказке. Конечно, в том случае, если она опирается на изначальную традицию. Александр Сергеевич Пушкин в 20 лет написал Руслана и Людмилу, которые архаичнее Ромаяны в некоторых своих проявлениях и абсолютно идентично в своем сюжете. Любую сказку Пушкина вы можете разложить вот так вот. Там, «Спящая царевна и семь богатырей», где семь звезд большой медведицы, у которых богиня Зари, вечерний ушас, проводит ночь в твердыне на горе. Сказку о рыбаке и рыбке, где щука, вот в наших заговорах, золотая рыба. И та же самая сказка о золотом петушке. То есть все, в принципе, можно прочесть. Да любую нашу волшебную сказку. Сказки это не только кладезь мудрости. Это еще и очень серьезный инструмент воздействия на сознание, поэтому те, кто пытался вытравить из памяти народа заветы предков, стали вносить изменения в первоначальные тексты сказок, отчего их смысл начал искажаться. Всем нам с детства известна сказка про репку. На первый взгляд простая поучительная история о том, что любое дело нужно делать сообща. Вот только есть в этой истории небольшая странность: в ней помимо животных помощников фигурируют дед, бабка и внучка. И ничего не говорится об отце и матери, ключевых образах славянской традиции. Отец и мать важнейшие члены рода, без них невозможно его продолжение. Но именно они почему-то оказываются за рамками сказочного сюжета. Если рассматривать более глубинный пласт сказки, то это будет история о взаимоотношении поколений и взаимодействии временных структур, форм жизни и форм существования. Ведь что такое репко на образном плане? Это сокровенная мудрость рода, достояние рода. Репка в земле намек на связь с предками. Репка как бы объединяет земное, подземное и надземное. Три формы жизни, три структуры. Земля дала ей свою силу. Через вершки репка получает солнечную энергию. И когда она вырастает, приходит дед и начинает тянуть репку. Мудрость и достояние рода. Вот дед как раз и олицетворяет мудрость рода. Но он ведь не для себя посадил репку, а для своего рода. Поэтому зовет сначала бабку. Бабка ⁇ это воплощение традиции, хозяйственности. В древнем варианте сказки вслед за бабкой на помощь зовут отца и мать. Отец ⁇ это защита и опора рода. Мать ⁇ забота и любовь. Посмотрите, что получается. В дошедшем до нас варианте сказки за скобками остались такие понятия, как защита, опора, забота и любовь. Вот это и есть переписывание смыслов. Ведь отсутствие таких важных персонажей, как отец и мать, это не случайность. Во-первых, числовая символика сказки. Изначально персонажей было 9, сократили до 7. Это сакральное число уже христианства. По этой же причине и славянская девятидневная неделя была сокращена до 7 дней. Кроме того, в христианской традиции защита и опора – это церковь, а любовь и забота – Христос. Они как бы заменяют отца с матерью. Разберем остальные сказочные образы. Внучка – это потомство. Жучка – достаток в роду. Собаку заводили, чтобы охраняла достаток. Кошка – благостная обстановка. Мышка – благосостояние, то есть в доме есть пища, иначе в нем мыши не заведутся. Как видим, все девять персонажей – это вполне конкретные образы, а девятка – это священное число в славянской традиции. Многие сказки, как мы помним, заканчивались фразой «Сказка ложда в ней намек, добрым молодцам урок». Но это более поздний, переделанный вариант. В изначальной традиции это звучало по-другому. Сказка ложь да в ней намек. Кто познает, тем урок. Почему так говорилось? Что понималось под словом урок? У рок это познание судьбы. Но у наших предков это знание воспринимали и мальчики, и девочки. Ведь в древней традиции глубоко почитались и мужчина, и женщина. В более поздние времена даже обычное образование стало недоступно для женщин. Отсюда и слава добрым молодцам. Да и понятие ложь изначально означало поверхностную, неполную правду, намек на иносказательность сказки. Итак, сказки несут в себе глубинные образы. А значит, познавший сказку при помощи образного мышления, начнет понимать сущность своей судьбы, обретет способность смотреть на мир из глубины своего внутреннего мира. А созерцая внутренний мир, поймет и окружающий. Вот почему всем нам надо учиться понимать глубинные смыслы русских народных сказок и рассказывать их своим детям, не отдавая их сознание на откуп заморским создателям мультфильмов. Узнать о сокровенном значении таких сказок, как «Курочка ряба», «Крошечка хаврошечка», «Теремок», «Сказки о золотой рыбке», а также о том, как и зачем искажались сказки, как они влияют на нашу жизнь и мировоззрение – как научиться отличать правильные изначальные смыслы от поздних искажений и выбирать правильные сюжеты, вы сможете, посмотрев большой фильм об истинном смысле сказок в познавательном онлайн-кинотеатре «Славянский мир». Ссылка будет в описании. Подписывайтесь на наш канал, впереди еще много интересного. И да пребудет с вами осознание.